Хотів би разом з вами подякувати Бога і сказати славу Слава Богу! Друзі, ми живемо в час, коли, як поглянути на життя людство або на життя особисте, цінності певні на певних етапах і керівних нашого буття вони змінюються. Є періоди, коли ми і в історії, і дивлячись сьогодні в наше буденне життя, в наш час, в який ми живемо, і коли дивуюся, наскільки людство в своїх якостях, які дарував йому Бог, воно деградує. Чому я так говорю? Складно повірити і уявити в те, що сьогодні можуть прямої трансляції знімати, як одна людина вбиває другу. І в цей час знаходяться а, і по той бік, і по цій бік люди, які радіють, і в тому всьому знаходять певну насолоду якоїсь перемоги. Це не тільки одне питання такого масштабу, їх багато. Якщо глянути цінності. Сімейного буття, життя нашого. Ми бачимо, як в останні часи цінності сімейного життя вони також змінюються. І в великому сожалению, братими і сестри, ми бачимо, як ці ознаки останнього часу вони поширюються і вони настільки потужно впливають на людство, що люди сьогодні готові, як не странно, жити таким, знаєте, життям одиночества. Ми чули, да, колись брат Саша нагадував, або життя таким статтвим шляхом з іншої сторони, да, мужчина з жінка ж... з жінкою, І коли ти дивишся на ці речі, які відбуваються, ти розумієш, що дійсно ми сьогодні живемо в такий час, коли гріх. Настільки почав проникати а, в серця людей, в життя людей, що він почав розлагати його із Ворог приуспіває і успіх його оцінюється не локальними такими, знає, знаєте, містечками, а такими великими масштабами друзі на планеті Земля. І от в цей час, коли сьогодні друзі, відбувається. Я хотів би з вами порозмірковувати тричечки над деякими місцями Божого Слова. А що ми з вами цінимо? І що є пріоритетом в нашому житті, друзі? Що залишається пріоритетом для нас, християн? Якщо Христос звертався до невіруючих брати, мої сестри, і говорили, і закликали їх до покаяння, то і він до нас, уже увірувавши, друзі, також звертається в післаннях через братів, апостолів, і в його промовах я хотів би на те, що звернути увагу, що залишається пріоритетом. От з того часу, як я послідував за Ісусом Христом, що з тих цінностей, які я надбав, які дав мені Бог придбати, залишаються в пріоритеті. А що зневилювалося, ушли взагалі так, знаєте, назад і поміняли взагалі одне з другим. Давайте глянемо, друзі, що залишається у пріоритеті, е, в пріоритеті Ісуса Христа, як Христос дивиться. Тобто Христос дивиться на цінності постійно одинаково. А як ми з вами сьогодні дивимося на цінності, які, нібито сьогодні, брати і сестри, Бог дарував нам, дав нам розуміння певне, але на превеликий жаль, ми бачимо, як і у нас віручих людей. І коли цінності, які є пріоритетом для Бога, вони зневельовуються в нашому житті. І одна із найважливіших цінностей це душа. Я хотів би поговорити про душу. Скільки ти оцінюєш свою душу? І в якому вона становища? Не фізичну складову. Про фізичну складову ми дбаємо, ми заботимося, ми робимо все можливе, щоб гарно виглядати, гарно жити було удобство. Тобто, якщо подивитися, сьогодні наше стане до тіла, воно в пріоритеті. Нам хороший заробіток, нам хороший одяг, нам потрібно все добре і все хороше. Але душа. Душа, друзі, в якому становище сьогодні твоя душа. І давайте звернемо увагу. Я і ви в світлі Божого Слова. Подивимося, в якому становищі моя і твоя душа. Я перше місце хотів би зачитати, друзі, воно записано в Євангелії Матфея. прости речі, прості речі, друзі, на перший погляд, але в останні часи стають дуже актуальні. Христос говорить такі слова. Я читаю шестую главу, 24 стих. Никто не может служить двум Господам. Ибо или одному будет ненавидеть, а другого любить. Или другому станет усердствовать, а другому не радить. Не можете служить Богу и Мамоне. И потом начинается уже звернение больше предметное. Христос уже больше детально проговаривает. Яким чином выглядят ці цінності? І він говорить так. Посему говорю вам, не заботьтесь для души вашей, что вам есть и что пить, не для тела вашего, вот что одеться. Душа не больше ли пищи и тело одежды. Дальше читаю, друзья. Дуже важный его Речь. Взгляните на птиц небесных, они не сеют, не ждут, не собирают в житницы, и Отец ваш небесный питает их. Вы не гораздо ли лучше их. Да и кто из вас, заботясь, может прибавить себе росту, хотя на один локоть. И об одежде, что заботитесь, посмотрите на полевые лилии, как они растут, не трудятся, не придут. Но говорю вам, что и Соломон во всей славе своей не одевался так, как всякая из них. Есть ли траву полевую, которая сегодня есть, а завтра будет брошена в печь? Бог так одевает, уявить сумеет, даже траву Бог одевает. Бог так одевает, пойми паче вас маловеры. И теперь ключеватеса. Итак, не заботьтесь и не говорите, что нам есть или что пить, или вот что одеться, потому что всего этого ищут язычники. Вы ведь чувствуете, в ценностях Бог показал разницу. У язычников что-то в приоритете совсем другое, что отличается от людей, которым открыта истина. Слава Иисусу Христу! Людям, которым открыта истина, наибольше мают измениться приоритеты, друг, приоритеты. Что сегодня приоритетом? Заработок, хорошее положение в обществе, или твое майно, твое майбутнее физичное. Все, всего, всего Библия говорит, шукают язычники. Так написано. Прочитайте. Я еще раз прочитаю. Потому что всего этого ищут язычники. И потому что Отец ваш Небесный знает, что вы имеете нужду во всем этом. Оказывается, язычники, друзья, выстраивают жизнь таким образом, что приоритетом их жизни остается физическая складова. Они всегда думают, где взяты, я взяты побольше, как устроить, как жить, чтобы было все хорошо и все было удобно. Но все, что они обсуждают и о чем думают, это все касается физического бытия или физического тела. Но Христос, друзья, зауважу, и говорит, очень важную ценность. Душа не больше ли не пищи? И он оставляет вопрос. Я задался вопросом, Господи, почему ты там оставляешь вопрос? Почему ты не сформулировал с восклицательным знаком душа больше пищи? Оставляешь вопрос. Знаете, почему вопрос? Потому что в ответе за данного рода пути остается каждый сам на удынсе. Ты сам сегодня маешь, что ну, цены ты. ты лечишь на свое життя. Что в твоем житии в приоритете? Якщо душа, ти не будеш спокійно спати, якщо там пустота, якщо душа твоя вже е, місяцями в хащах духовних, знаєте, я би так сформулював, В хащах і утопі, інформація цього світу, різні події, і ти навіть не реагуєш, що там я їжу полоха, їй нужна реанімація духовна. Ну головне, щоб все відбувалося по плоті добре. Я о плоти думаю, я о том думаю, как там провернуть, как туда поехать, как то сделать. А как долго ты уже не думал про свою душу, друг? Про свою душу. А знаете, почему я говорю так? Потому что Библия говорит, что Христос умирал не за нашу плоть. Он умирал за нашу душу. А почему? Потому что Он высоко ее оценил. Слава Иисусу Христу. Он ее оценил очень высоко и оценил ее в цену своей жизни. А как ценишь ты ту жизнь, которую даровал тебе Господь? Как ты ее ценишь? Твою душу. Ты уделяешь ей внимание или нет? Она сегодня может быть голодная из-за отсутствия взаимоотношений с Господом. Она может уже давно хромает, или в ней уже отсутствует пульс духовной жизни. Но ты продолжаешь семимильными шагами двигаться интересами плоти. Что для плоти хорошо. А где сегодня твоя душа? Друзья, давайте глянем а сегодня, где находится твоя душа, как брони? Де твоє єство сьогодні знаходиться, друзі? Христос каже, душа більше піща. Друзі, якщо сьогодні тобі і мені відкрити тайне Царства Небесного, і Бог тебе народив з гори, не від землі, від землі, я би так висловив би абстрактно, то є від наших батьків. Фізично ми народилися. І ознаки нашого фізичного життя, вони є сьогодні е, і очевидні. Ми розговариваємо фізичне тіло, але Біблія народження з гори. Значить, в твоєму сознанні мають з'явитися духовні думки, духовні бажання, духовні цілі. Слава Ісусу Христу, які непосредственно. Касаються нашої душі, нашого єства внутрішнього. Якщо я народився згори, найперше, пріоритети мають змінитися. В моєму сознанні душа має мати більшу цінність, ніж фізичне життя. Фізичне життя ми маємо дбати, але душа, друзі, наша душа. Ви знаєте, я не розсуждаю і думаю, коли я приймаю рішення? То или иное, от чего я отталкиваюсь? От приоритета, который связан с душою, или от физического положения, в котором я нахожусь. Библия говорит, все мне позволительно, но не все полезно. Отталкиваясь от этого вопроса, я задаю свободу, я поеду сейчас туда. А что будет для души там? Что там приобретет моя душа, когда я открою этот сайт? Когда я буду сидеть 5 часов у интернета? Что будет для души? О, если бы мы с вами так думали, друзья душа бы не была бы на будни голодная. она бы была бы в Божьем присутствии. Слава Иисусу Христу! Но так как мы не думаем о душе, мы больше думаем о физической складовой, о наших детей, чтобы они были обуты, одеты, и самые лучшие техники, и все хорошо, чтобы это нормально, слава Богу. Но душа, посмотри, какова душа твоих детей, насыщена она Богом или нет, кормится она святым, божественным, еданием с ним, и духовную. Или душа иногда на самоти, разбита, разочарована, лет льдзе. Но главное, чтобы по плоти было все хорошо. Друзья, посмотри на свою жизнь сегодня. Когда ты принимаешь решение, что стоит приоритетом? Вот сейчас я пройду в это общество, буду с ними сдуковаться. Что будет от того для моей души? Боже, душа моя потерпит урон. Если я буду так думать, друзья, очень многих мест буду избегать. И если бы в момент, когда Давид посмотрел на Версавию, он задумался о душе своей, поверьте, он обратно бы спустился к себе в хату. Но он думал о плоти. Физично складывал. Он взял вверх. Взял вверх. Как часто плоть берет вверх. Во всех сферах нашей жизни. Если бы в момент, когда Давид смотрел на веса, он подумал о душе, он изменил бы что-то в тот момент в своей жизни. Я благодарю Бога за Иосифа, что в момент, когда искушение подошло близко, он думал о своей душе и о своих взаимоотношениях с Богом. Слава Иисусу Христу! О чем ты и я думаешь в момент, когда Иисус кого-то хочешь поцеловать, обнять, переписаться, не целомудренно повестися. О чем ты думаешь в этот момент? Где будет твоя душа? друг? где будет твоя душа? Когда ты принимаешь решение, задайся вопросом, что будет с душой. Вы знаете, в четверг пришла такая печальная новина для меня. Она печальна, потому что у моего очень близкого друга умер сына. По сын, ему было 24 года. Они вечером легли спать. И утром он уже не проснулся. Когда я набрал ему, он кричал в трубку. и говорил, как больно. Его пять раз Бог спасал. Пять раз. Он первый Чуть-чуть покурит. Как называется вот это сегодня? Электрон. Чуть-чуть там -чуть покурит там с девчатами пообнимается, там побудет с ними. Потом потихоньку небольшие дозы наркотиков, по чуть-чуть. И Бог его спасал пять раз. Пять раз. И когда мать пришла, я позвонил, чтобы вы выехали мои. Видвидали дом печали, он говорит моей маме, его пять раз Бог спасал. Пять раз, в момент, когда он принимал решение, он не думал о душе. И в тот ночью, он тоже не думал о своей душе. Ему нужны были хорошие чувства. Эмоции. Когда ты на собрание не приходишь, про что ты думаешь? О душе своей? Когда ты ради работы оставляешь служение и побыстрее уйти, потому что заработал, ты о чем был Ты, может, не успеешь даже потратить этих денег. Эй, высылай мне видео кількість людей, у нас там похорона по 500-600 человек проходит, и великая толпа женок перед гробом стінають, кричат и плачут. Но его уже нету. А им говорили: остановись, перестань, задумайся, подумай, подумай, остановись, остановись. Вот так бывает в нашей жизни, друзья. У нас очень много взглядов, но в долгосрочной перспективе. Но не душа должна быть в долгосрочной перспективе, как те все отношения с Богом. Она должна быть сейчас и сегодня. Слава Иисусу Христу. Потому что завтра не мой. Облик. Завтра не мой день. Может быть, завтра я уже не проснусь. С батьками я лег, а уже не проснусь. А в каком состоянии, как моя и твоя душа? Дитки, когда вы сегодня користуетесь, и у вас что-то привабливает молодежь, по чуть-чуть, там электронные сигаретки, там за школою, там еще куда-то, куда-то еще бежите, подумайте о душе своей, друзья. Подумайте в момент о душе своей. А что будет своей душою, когда сегодня придет в этот момент Господь? и заберет мою душу. Написано, как же душа больше пищи. Душа, на выше удовольствий земных. Она выше всего то, за что иногда мы теряем мир в домах, с чиновниками, с детьми. Душа из-за какой-то земной речи готова неделями страдать, не разговаривать, в сварках, в ненависти, в обидах. И я задался вопросом, где душа, друзья? Где душа? Если бы душа приоритетом была, то любой конфликт заканчивался при немерении. Слава Иисусу Христу! Не ожидая завтрашнего дня, не ожидая конца вечера, сегодня и сейчас, потому что я не знаю, когда придет за мной Бог. Друзья, когда душа в приоритете, затем, что відбувається в моей душі? Друзья, я еще коротенько и читаю еще одно звернення о котором сказано в Писании. Третье соборное послание Иоанна, в якому он звертается, и говорит такие слова. Одна глава тут, первый стих. Старец возлюбленному Гаю, которого я люблю поистине, возлюбленный, молюсь, чтобы ты здравствовал и преуспевал во всем, как преуспевает душа твоя. Есть успех не только физический, друзья, но есть успех и духовный. Духовный твоей души. Есть успех душ, духовного жизни, который тесно связан с твоей душой. А в чем он выражается? Он выражается в том, что однажды апостол Павел провозгласив Тимофея и говорит, а ты тримайся вечного жития. Слава Иисусу Христу. Это то, что не ты никогда залишати, никогда. І Бог не подивиться у тебе двоє дітей, троє, один, ти один живеш з батьками. Воно просто прийде. І закінчиться. І Бог я сьогодні дивлюсь, не дивиться. Багатодітна сім'я. Одне, два, батьки, не батьки. Я дивлюся коли думаю, Господи, чому так? Друг, посмотри, що з душою твоєю робиться. Що з душою наших дітей робиться сьогодні? Может, они уже окаменелые, очень смелые. Потому что мы где-то уже очерствелые. Мы не обращаем внимания на нашу душу. И дети наши бачат, что наша душа в где-то ухощает. Покажи твоим детям, в твоих отношениях с Господом, Божьему Слову, молитвам, Божьему и воле, что душа у тебя в приоритете. Слава Иисусу Христу! Слово Его в приоритете! Покажи жене своей, что Бог в приоритете! Слава Иисусу Христу! А Бог все усмотрит. Бог даст все необходимое, Он позаботится, Он даст все необходимое для жизни. Но сегодня в чем преуспевает твоя душа? В чем она преуспевает, друзья? Когда-то богатый человек один душе богатый урожай собрал. И что сказал? Кто помнит? Он прекрасную перспективу видел в этом урожае, достаток, удовольствие на многие дни жизни. А что ему сказал Бог? сегодня же придут и заберут твою душу. Мы сегодня забрать душу не разглядаем. Мы всегда где-то там. Но думай о душе своей, друг, я оставляю посыл Божьего Слова себе и вам. Задумайся о своей душе. Почаще о ней думай. И я прочитаю еще одну потию, в которой Христос вернулся, а нагадаю ей, друзья. Нагадаю два момента, я закинчиваю. Помните, Христос сказал, кто хочет, Сохранить душу Тот потеряет А кто потеряет ее ради Меня Тот ее приобретет И дальше он говорит такие слова Какая польза человеку От того что он приобретет Весь мир А душе своей Оказывается можно и навредить И мы иногда вредим сами ей, И этого даже не анализируем Но я привожу еще один приклад И мы даем молитве Господу Кому-то і що Бог дає п'ять раз задуматися о душі, кому-то два, кому-то один. Но була така, друзі, подія, яка трапилася з апостолом Павлом і з людьми, які сіли на корабль і почали плити. І апостол Павел сказав їм, ну не треба сьогодні випливати, давайте другий час знайдемо. Ну, порчивав він, послухався, і вони поплили. Написано, по дорозі, коли вони плили, піднявся євроклітон. Скажите мне, пожалуйста, что начало происходить с вещами на корабле? Уже ты не думаешь, у тебя айфон? Или ты ездишь на седле? Уже ты не думаешь, у тебя Nike, Puma? Или у тебя хата трехэтажная? Ты не думаешь об этом. А знаете почему? Цена жизни возрастает, друзья. Душа приобретает совсем другое значение. Совсем другое. Написано, они начали выкидывать все с корабля. Послушайте, а что вы так тянули на этот корабль? Так богато на, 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 Еще, еще, друг не успеешь потратить. Завтра все, что ты везешь, придется выкинуть и расстаться. Потому что Бог изменит ценность. И написано, они начали выкидывать все свои вещи. А что, они не ценны? Вы же все-таки богатого дали за них. За машину, за хату. Что? В этот момент, как сестра говорила во вторник на молитве, проходит ревностная молитва в премости у нас, и во вторник она говорит, сестричка, хорошую мне сказала, я почувствовала, как смерть подошла близко. И я, говорит, уже не думала про, жит, про мужа, про детей. У меня в голове чего-то, моя душа. Мы так много думаем о том, о чем не надо иногда думать. Потому что, когда это все подойдет близко, ты не думаешь, двор закончен, противка положена, залито, не залито, зрубил, не зрубил, в этот понимание, что ты сейчас оставишь свою храмину и предстанешь пред Богом. И вот к великому э, благословению для этих людей. Там был человек Божий. Как долгое время не было уже ни солнца, они вот так долгое время там плавают, выкидают, все выкидают. Приходит Павел и говорит, вам треба было послухаться. друг послухайся сегодня этой проповедь. Послушайся. Может, ты бы останий раз был застрягать ты батьки, не слухайся уже. Ты живешь, как хочешь, как понимаешь, что тебе нравится, что не нравится. Послушай Божье Слово, застражение его послушай. И написано, Павел говорит, ни одна душа на этом корабле не погибнет. Слава Иисусу Христу. Ангел явился и сказал, ни одна душа. Друг, когда конфликты с женой начинаются, задумайся о душе своей и жены. Где душа окажется? Когда сварки начинаются, задумайся о душе. Что она будет переживать? Какие потрясения? Я хотел бы нас сегодня призвать к Широй молитве. Ведь в этом, Давайте сегодня помолимся. Господу и реальное состояние души. Не нашу наборность, которую мы выдвигаем на периферию, знаете, внешняя сторона, а наша душа, где она? Если она в потемках, в скажи сегодня, Иисус, давно душа моя находится в упадке, но я хочу, чтобы ты изменил состояние моей души, души моих детей, мое состояние, чтобы моя душа, она радовалась в Господе и имела Почуття задоволення. Слава Иисусу Христу. В этой молитве идем до Него. Аминь. Аллилуйя.